Детская поликлиника города Симферополь, улица Жуковского. Посмотрите, как ребята сделали монтаж электрики. Это настолько ужасно. Я даже не понимаю, кто за это заплатил им денег. Кабели какие-то подписаны, какие-то нет. Тут и перфолента, и клипсы. И вот так весь потолок просто. Это просто капец. Половина кабелей не подписана, коробки не подписаны. Мне кажется, им денег никто не заплатил, потому что это так висит уже год.